Медицинский центр «Атлант». Добрый день, друзья! Сейчас мы снимем мануальную терапию подростков. И у нас Лиза, которую мы правили 2 года назад. И вы видели этот ролик. Кто не посмотрел, перейдите по этой ссылочке. И сейчас я вам покажу, как делается диагностика позвоночника, шеи, на какие моменты обращать и что надо подправить. Значит, в первую очередь ножки вместе, мы смотрим на уровень плеч и на саму кривошею. Как видим, плечи на одном уровне, смотрим на нижние края лопаточек, чтобы были на одном уровне, и на саму шейку, чтобы она не была вот так вот как-то или так. Если уже есть у подростка кривошея, начинаем разбираться, почему так происходит. Дальше обращаем внимание на тонус лестничных мышц, трапеции и вот здесь вот ромбовидные и зубчатые между лопатками. Дальше мы определяем уровень гребня подвздошных костей. Ставим пальчики вот по вот этим гребням подвздошных костей, проверяем. Дальше надо лечь на животик. Мы ставим, вот здесь есть такие бугры, медиальные бугры подвздошных костей. Тоже ставим пальцы, смотрим, чтобы были на одной линии. Если они вот так вот, пальчики, то значит есть перекос таза, и мы уже разбираемся, почему перекос таза. Или разная длина ног, или была врожденная дисплазия тазобедренного сустава, или же ребенок сидит в кривой позе. В школе они учатся, они могут длительное время сидеть, ножку подкладывают, одну ногу подкладывают под ягодицу, это их перекашивает и все. Ножки проверяются не по пяткам, а по косточкам. Многие костоправы, такие лжецелители, они, значит, показывают тут пяточки. Но пяточки в данном случае нам не показатель, да? Вот, надо проверять по мыщелкам вот лодыжки. В таком положении. На какие моменты смотрится? Надо подростка раздеть и посмотреть по складочкам под ягодицами. И вот здесь складочки под коленками должны быть на одном уровне. Почему? Вот так нельзя смотреть по пяткам. Потому что я могу вот так вот чуть наклонить, завалить голень. И вот эта нога теперь якобы длиннее. Да, вот видно на камеру. Если так завалю, теперь это длиннее. Поэтому смотреть по пяткам некорректно. А в идеале, если мануальный терапевт заметил разную длину ног, то это ортопедическая коррекция. Выписывается направление к врачу, детскому ортопеду. Он, возможно, сделает рентген нижних конечностей и назначит какую-то ортопед-коррекцию или же какие-то тренировки, занятия. Стоя мы посмотрели углы лопаток и еще лежа проверяем. И я сейчас на данный момент вижу, что вот эта лопатка более опущена. Поэтому и уровень плеч у него был немножко на разном уровне. Скорее всего, она за партой сидит и правой рукой пишет и немножко криво сидит. Да, Лиза? Есть такое. Значит, я заметил здесь блок грудного отдела. Будем снимать функциональные блоки. Вот эти. Русь, не больно? Открываешь рот. Обязательно пациент должен с открытым ртом лежать, чтобы выходил воздух легко. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Как видели, первые движения я убирал блок между ребром и позвонком, то есть это реберно-позвоночное сочленение называется, пальчиками. Это называется большая вилка. После того, когда я прошел большой вилкой, я перешел на ладони, на правку тенором. Это более тяжелая увесистая техника, и можно спокойно продавить, проверить. Все хорошо. Теперь проверяем, как у нас работает поясничный уровень. Вот так вот. Значит, теперь за ножку. Здесь все хорошо. Мобильно, подвижно. Делаем тракции поясничного отдела, вытяжение крест-накрест, руки. Вот так параллельно. И смотрим, чтобы здесь ничего не болело. Не болит, да? Нет. Хорошо. Так, смотрим, как пяточка достает до ягодиц. Должна хорошо доставать. В принципе, норма. Проверяем седалищный нерв. Не болит, да? И по ходу седалищного нерва везде проверяем, чтобы не было нигде ущемления седалищного нерва. Его может грушевидная мышца скомпримировать. В каких случаях? Вот как раз, когда ребенок подкладывает вот так пятку под ягодичку и долго сидит, делает уроки, да,
то он своей пяткой может сделать компрессию грушевидной мышцы, а грушевидка уже передавит седалищный нерв и будет ишиас. И сейчас мы сделаем разблокировку шейно-грудного перехода. Маленький хруст, не больно, да? Обязательно контролируем, чтобы не было боли. Почему? Это очень важно у детей-подростков. У них еще открытые зоны роста, то есть если мы сделаем рентген, и вот тут по картиночке вы можете увидеть рентген, передние, нижние углы тел позвонков, они еще не приращены к основному телу позвонка. Поэтому нельзя делать через боль, нельзя вызывать воспалительную реакцию, потому что будут проблемы. Я немножко поразминаю и делаю манипуляцию. Не больно, да? Мягко? Да. Хорошо. Для чего мы делаем эти манипуляции? Не для того, чтобы что-то вправить. Ничего в позвонках не смещается. То есть, когда врачи-рентгенологи пишут смещение позвонка, как правило, это медицинский сленг. Настоящее смещение позвонка по-медицинскому называется листез. Он бывает передний и задний, и его хорошо видно на рентгене. Но в таком случае будет совершенно другая терапия. Проверяем атланто-затылочное сочленение, чтобы тут было все хорошо. Так, я заподозрил проблему с правой стороны, здесь болезненно, да? Есть. Я сейчас давлю прямо под сосцевидным отростком. Вот мой палец. Процесс мастоидеус. Больно, да? Да. С левой стороны? Нет. Не больно. Сколько боль по шкале от 0 до 10? 4. 4. Хорошо. Это, скорее всего, маленький функциональный блок. Расслабься. Так. Еще расслабься. Хорошо. Подростки учатся. Рука вот так, да? Корпус вот так развернут. Правда? Угу. Вот. Голова как у тебя? Ну, покажи, как ты пишешь. Вот так вот, да? Угу. То есть у нас идет длительное перенапряжение мышц с одной стороны, вот с правой, да? Спазмируется и нижняя косая мышца, подзатылочные, да? Прямая мышца, лестничная, стерноклейдомастоидус. Вот смотрите, у нее с правой стороны больнее, чем с левой. Правда? Вот. Поэтому эти мышцы перетягивают, ротируют позвонки на свою сторону. Для правильной коррекции атланто-окципитального сочленения нам надо сделать вот такие вот тракции. У нас атлант, он очень подвижный, он берет на себя практически все функции ротации именно кранио-цервикальной зоны. То есть угол поворота в одну сторону 45 и в другую 45. Вместе это составляет 90 градусов. Атлант стоит на зубовидном отростке. Поэтому мы эту зону должны постоянно контролировать и корректировать. У подростков еще несовершенный связочный аппарат. И постоянно может происходить здесь смещение атланта, что в свою очередь может привести к сколиозу. Мы должны убедиться компрессионными тестами, что у нас все в порядке. Давим на голову, тест Спурлинга. То есть если есть какое-то смещение, сразу будет пациенту больно. Не больно? А опять же давим здесь под сосцевидным отростком. Боль ушла? Да. Все, смотрите, боль ушла, потому что мы сделали грамотную мануальную коррекцию. Теперь ручки за голову, разблокируем грудной переход. Обязательно смотрим на мобильность плеч. Щелк, один всего лишь был позвонок. Ручки за голову так же само. Обязательно надо сделать подростку скрутку, сидя. Мы можем это делать с зажимом ногой сюда, но это не очень красиво. Я делаю вот так вот. Я рукой держу бедро, вот подвздошная кость. Я гипотенером дотрагиваюсь до подвздошной кости, держу бедро и делаю вот такую скруточку. Это обучающее видео. Здесь не обязательно я должен показать, как править, что должно что-то хрустнуть. Просто я показываю, как можно помочь своему ребенку. Сделаем скруточку лежа. Поближе ко мне. Эту ножку ровно, а эту ножку выводим аж сюда за стол. Вот эту ножку надо согнуть. Плечко назад. Обязательно голова смотрит в потолок. Значит, упираемся в плечо, ребень подвздошной кости
и делаем вот такую раскрутку. Был маленький щелчок. Детям не надо сильно делать. Они мобильные, они гибкие. У них еще нет состоятельности связочного аппарата, как я сказал. Они еще растут. Поэтому все делаем мягенько. Еще можно использовать синергию глаз. Смотрите, если я скручиваю ее сюда, вот в эту сторону, то ее глаза смотрят вот туда, в противоположный угол. Это называется синергия. Глазная синергия увеличивает как бы натяжение всей миофасциальной структуры. Можно брать рукой, можно предплечьем, кому как удобно. Видите, больших усилий вообще нету, и все легенько, мягко, да? Щелкает. Делаем знаменитую мягкую восьмерочку. Проверяем, как работает наш шейный сустав, шарнир. Есть еще маленький блок, маленькая тугоподвижность с правой стороны, да? Замечаешь? Да. Делаем такую маленькую тракцию, выводим шею в косую проекцию. И маленький легкий щелчок. И проверяем опять же свои действия той же самой восьмерочкой. Лучше стало? Да, легко. И все заканчиваем легкими тракциями. Раз 10-20. У меня было к ней, к ее организму только одно маленькое замечание. Лопатки были на разном уровне. Ну, вот сейчас, честно хочу сказать, уже стало чуть лучше, но еще надо работать. Вот эта лопатка чуть ниже, но уже гораздо лучше. В принципе, на этом можно заканчивать. Это был урок мануальной коррекции позвоночника для подростков, советы для начинающих мануальных терапевтов и для вас, родителей. Если вам понравилось, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, делайте перепосты, обязательно нажимайте колокольчик. С вами был врач-физический терапевт Казакевич Виталий.